Здравствуйте, мои уважаемые зрители! Хочу ознакомить вас с самыми актуальными новостями Армении и Азербайджана. В России есть такой Затулин. Вот что он заявил, вот на фотографии. Он занимает должность зампреда Комитета Государственной Думы по делам СНГ. Он заявил, что решительные действия по деблокаде Алчинского коридора могут привести к кровопролитию, чего Россия хочет избежать. В общем, намекает, что если сейчас так будет продолжаться ситуация в районе города Шуша, где там российские миротворцы заблокировали этот проезд, и где азербайджанские активисты стоят уже 12-й день, то дальше все будет обстановка напряженнее ситуации, что может уже пролиться, начнется кровопролитие, а Россия типа хочет этого избежать. И вот что он еще заявил. Эта акция Азербайджана по блокаде Алчинского коридора, конечно, компрометирует миротворческую миссию России. Но до сих пор мандат миротворцев не согласован. Они были введены срочно, а мандат намеренно не согласован главным образом по инициативе Азербайджана. Понятно, что решительные действия по разблокировке Алчинского коридора могут привести к кровопролитию, чего мы, то есть Россия, хотим избежать. У нас очень сложная задача, которую господин Пашинян никак не облегчает, заявил Затулин. Напомним, премьер Армении Пашинян заявил в четверг на заседании правительства о невыполнении российскими миротворцами своих обязательств по Алчинскому коридору. Да, Пашинян сделал такое заявление, что во всем виноваты российские миротворцы, отметив, что ситуация вызвана действиями Азербайджана. Он сказал, что смысл нахождения российских миротворцев заключается в том, чтобы не допускать беззаконий и держать под контролем Алчинский коридор. Пашинян обвиняет российских миротворцев, что они виноваты в этом ситуации, что сейчас он заблокирован. И в общем вот, и что еще пишет армянская пресса. Могу сказать обратное. Свою миссию российские миротворцы выполняют, это заявил Затулин. Обострения были до этого неоднократно, и были проблемы. И стороны друг друга обвиняли. А российские миротворцы делали для этого, типа стабилизировали ситуацию. У них получалось. Но это еще заявила даже это атташе Захарова, которая я сегодня выпустил ролик. Она говорит, надо срочно разблокировать этот коридор, что там может быть обострение. И в общем вот, тут статья очень большая. Большинство армян считает Россию исторически своим главным и чуть не единственным союзником, утверждает Затулин. А типа господин Пашинян сейчас намерен, чтобы сломать это представление у армян, и он взял курс на Запад. Конкретно подлег под Францию, там, под страны НАТО, в общем, Америка ему поможет. И он отвернулся от России. И теперь, как сказать, вот это и получается ситуация, что во всем виноват еще и Пашинян. Мол, он предал Путина, предал Россию. И теперь вот такая ситуация сложилась в коридоре. Так, и вот еще Варданян сделал одно громкое заявление. Нужно быть готовым к тому, что такая ситуация может быть очень длительной, заявил Рубен Варданян. Он понимает, что эта блокировка надолго, и что там сейчас очень сложно будет карабахским армянам выжить. Так, вот что он заявил. Государственный министр Рубен Варданян сегодня встретился с родителями, извиняюсь, карабахцев. Там, понимаете, сейчас многие дети поехали в Армению на какие-то конкурсы и там застряли, а они не могут вернуться назад сюда, в Ханкинди, и им там негде жить в Армении. Какие-то их там школы поселили, и теперь вот Варданян решает вопрос, что делать, как бы разблокировать эту дорогу, в общем. И он говорит, что дети вынуждены остались в Армении вследствие блокады Карабаха со стороны Азербайджана, сообщает пресс-служба правительства Карабаха. Сейчас он обсуждает эти вопросы, дети ждут, пока их пропустят в Карабах, а родители эти волнуются, мол, где наши дети, почему они не могут приехать в Карабах. В общем, паника настоящая там уже у них. Выехавшие для участия в культурных, спортивных мероприятиях дети в основном находятся в Армении, но есть и разные случаи.
когда родители остались в Армении, а маленькие дети в Карабахе. В общем, все у них там полный бардак начался. И, в общем, он говорит, что надо быть спокойными, ситуация крайне тяжелая, мы там все будем организуем. Государственный министр предложил родителям представить все требования, связанные с потребностями детей, чтобы организовать их обеспечение в Армении. Вот тут Азербайджан составили комментарии Эмиль Ханкинди. Рубен, пока не поздно, бери свои пожитки, убирайся из Азербайджана. Никто тебя в Ханкинди не приглашал. 10-миллионный Азербайджан не позволит армянским бандитам вроде тебя превратить наши территории в проходной двор. Мы превратим жизнь сепаратистов в Карабахе в сущий ад. Вот, азербайджанцы так конкретно написали Рубену Варданяну, чтобы он знал на будущее. В общем, вот такие новости. Всем спасибо, всем пока, до новых встреч.